давно. В этом году вообще мы в чемпионате не побеждали дома, поэтому долгожданная победа. Как бы тяжело нам не было в том плане, что 8 человек у нас выпало из состава, болезни, травмы, какая-то эпидемия на нас напала. Вот. Но ребята справились и добавили, допустим, даже когда поправятся люди, добавили нам головной боли, кому играть, и это радует. Это радует, мы набрали неплохой ход. Дай Бог, что эта победа нам даст еще больше уверенности в своих силах, потому что тяжело находиться внизу турнирной таблицы, и каждая игра для нас как последний бой, скажем так. Очень рады победе. По поводу тех, кто выбыл, какой-то, может, не знаю, прогноз, когда они, может, вернутся, насколько серьезно, там, есть травмы или болезни? Ну, я думаю, что кто приболел, так я думаю, что они к Арсеналу будут готовы. Что касается травм, то Гаранангам может еще не будет готовиться к Арсеналу. И Иван выпал на 3 недели. Ожидали ли вы, что без, скажем так, таких нападающих фактурных, Шестюк, Артемчук, с такими ребятами получится забить 3 мяча, чего вообще в этом сезоне случалось, что у нас? Ну, мы надеялись на нашу атакующую тройку в этой игре. Седрика мы брали с прицелом, в принципе, как нападающего. Слава богу, наши ожидания оправдались, и тройка Гордичук, Цыпенков, Куаджи на много хлопот обороне Минска доставила. Вы говорите, будет головная боль в дальнейшем при выборе состава. Кого из тех, кто вот сегодня появился, там, Лесняк тот же самый, можете как-то выделить, чем они вам запомнились? Почему сейчас вот они уже будете на них рассчитывать как? Ну, ребята воспользовались своим шансом. Допустим, тоже Дима Лесняк очень уверенно. Но он хорошо очень выглядит на тренировках. Просто не предоставлялось такой возможности ему сыграть. Сейчас он сыграл полный матч, и мы очень довольны его игрой. Куаджа, 2 голевые передачи, 1 забитый мяч, 2 голевые передачи на Гордичука, у которого тоже дубль. Неожиданно было увидеть именно от этих людей, хотя казалось бы, да? Чего мы ждем от наших нападающих, то и продемонстрировал сегодня Куаджи. Ну а Миша, он лидер команды, все-таки опытный игрок и принес нашей атакующей игре более яркие краски. Вопрос уже, насколько, в принципе, как вам кажется, психологически важно, потому что были победы уже встречались и против Витебска, и против Источи, но просто после них не получалось как-то вот набрать эту, вот, скажем так, победную форму. Насколько как вы думаете, удастся ли в этот раз? Ну, я думаю, что удастся, потому что, во-первых, это домашняя победа при своих болельщиках, при своих родных, которые присутствовали на стадионе. Я думаю, что в первую очередь в такой тяжелой обстановке, ситуации, в которую мы попали, ребята, я думаю, почувствовали уверенность, почувствовали то, что они могут не просто обороняться, а могут играть в хороший футбол. Спасибо большое.